Дорогие братья и сестры, дорогая молодежь, дорогая церковь поместная, Ифания, дорогие братья и служители. Хочу вместе с вами сказать слава нашему Богу. И хочу поздравить вас, дорогая молодежь, с этой, с этой прекрасной конференцией. Вы знаете, молодежная конференция – это большое благословение и золото для молодежи. Конференция – это особенное служение, цель которого – сказать тебе, кто ты и к чему призвал тебя Господь. Знаете, есть служение, есть конференции для служителей, есть для семейных людей, да, для многодетных, многодетных матерей. И сегодня мы имеем конференцию для молодежи. И сегодня на протяжении всей конференции Господь говорит к вам, дорогие молодые братья и сестры, кто вы и к чему призвал вас Господь. Мы находимся в прекрасном городе. Я впервые в Брюсселе, в Бельгии. И мы проезжали и видели что здесь находятся очень непростые здания и, и очень э, принимаются важные решения. Есть даже такое мнение, что Брюссель условно, чтобы не обидеть другие города, это сердце Европы. Потому что в этот город приезжают люди, которые сегодня имеют определенную власть, принимаются определенные решения, идут советы. Но Слово Божие говорит, что Господь влияет на эту землю через свой народ, через церковь Господа Иисуса Христа. И сегодня мы причислены к этому народу. И когда приходишь в церковь, в центре Европы, в таком большом городе, ты часто слышишь такие слова «Слава Богу! Слава Иисусу Христу!» знаете, дорогая молодежь, в моей жизни были такие обстоятельства, когда я уверовал, я носил погоны, и ради того, чтобы приобрести звезду Вифлеемскую, чтобы приобрести Христа, я снял погоны со своих плеч. Я был тогда еще молодым мужчиной, мне было 23 года, я покаялся, принял Иисуса Христа в свое сердце. Бог благословил, я был женатым человеком, когда пришел в церковь. И Бог дал мне работу, я продавал новые автомобили, был в автосалоне, в хорошем костюмчике, в белой рубашечке. Но через определенное время поменялись обстоятельства, пришел кризис финансовый в 2008 году. И я потерял работу, у меня было уже на то время двое деток, и мне было сложно, я нуждался при лицом Божьем, и говорил Господь, мне, мне нужна работа. И в определенное время ко мне пришел человек, и он говорит, я знаю, что ты ищешь работу, я предлагаю тебе работу. Специфичная такая работа, необычная, но может ты согласишься. Нужно работать на мусоросвалке. Молодежь, кто-то ищет такую вакансию для себя? Я не искал, скажу честно, я, я даже не думал. У меня есть высшее образование, я привык как-то уже за последних пять лет с людьми общаться в костюме. Ну, маленький был кабинетик. Но вы знаете, что интересно, когда мне предложила разум, он сразу дал, дал бы ответ. Конечно, нет. Зачем мне такая работа еще в родном городе? Мусоросвалка, это такое большое поле, 2 километра в длину, 300 метров в ширину, все в мусоре. Работа была в том, что нужно... Там жили люди на этой мусоросвалке. Около 30 человек взрослых и 15 детей они собирали отходы определенные, бумагу, метал, там металлолом какой-то, стекло. У вас тут через заборчик, я смотрю, тоже есть вторсырье, да. И нужно было управлять этими людьми, покупать у них это вторсырье и дальше там целый процесс. Я бы, наверное, сказал бы нет. Но когда мне предложили, сделали это предложение, знаете, я почувствовал в своем сердце, что Господь говорит, не спеши с ответом. Я почувствовал в своем сердце, что Господь благоволит тому, чтобы я там оказался. Когда я пришел домой, я сказал своей жене, Наташа, такое предложение мне сделали. Она говорит, а что тут долго думать? Конечно нет, Рома, что это за работа? Сколько там инфекций, сколько там ну, мусора, ну, всякие могут жучки дома появиться. Ну, ты себе что, не найдешь лучшую работу? Зачем даже думать? А я сказал этим людям, я подумаю дня три. Когда я сказал своему папе, он также служитель церкви, мы вместе несем служение в городе Фасты, в Киевской области. Говорит, ну, Рома, ну, что тут думать, сына, ну, Шукай иншу работу. <с> я, наверное, так и сделал. Еще была сложность в том, что мне через, определен... через день-два позвонили, предложили хорошую работу. По специальности, комфортную, с хорошей оплатой. Но в сердце Господь говорил, идти туда. И вы знаете, чтобы не затягивать свидетельство, я так просто начал с этого, Бог положил на сердце. Я сказал, хорошо, Господи, я пойду. Это была определенная борьба, но я четко слышал в своем сердце, что Господь влек меня туда. Я сказал этим людям, хорошо, я, я, согласен. И вот это была ранняя весна, это был 2010 год. Меня привезли к этой мусоросвалке. Люди, которые, они были неверующие, которые меня трудоустроили. И они говорят, ну, Рома, смотри, вот там вот в конце свалки живут эти люди. Ты сразу, такой, большой ждешь парень, ты там кому-то сразу зуб выбей, чтобы тебя все слушали. Я взмолился, говорю, Господи, это же не наши методы работы с персоналом, я так не могу. И вы знаете, я пошел по этому полю, друзья, оно так может, знаете, звучит как бы немножко даже с юмором каким-то, но мне тогда было точно не смешно. Я шел по этому полю, эти люди уехали, я смотрю, там их называли, как бы знаете, ну как бы по разуму этих людей, неуважительно. И я смотрю, эти люди собираются, я иду по этому полю, и я говорю, Господь, что я здесь делаю? почему я здесь оказался? Может, я ошибся? Я же еще вчера был в нормальных условиях, не пахло мусором, был в белой рубашке, хорошая была работа. Почему я здесь? Почему я должен работать с этими людьми? Но, вы знаете, Бог начал очень сильно говорить в мое сердце. Рома, ты, будучи маленьким там, директором автосалона, имея маленький кабинетик, уже гнушаешься общаться с этими людьми. А я оставил небо, я оставил престол, я спустился сюда на землю. И не просто общался, я отдал свою жизнь за каждого человека. Слава Богу. И вы знаете, Бог начал очень сильно еще говорить и говорить в мое сердце, и я понял, что определенная гордость подкралась к моему сердцу. Я уже где-то в своих глазах так посчитал, что не с каждым человеком я могу и общаться, не каждому человеку могу и руку, не хочу подавать руку каждому, хотя я уже был член церкви, я уже был верующий человек. И когда я подошел к этим людям, они такие веселые, встретили меня, детей много, и эти люди, которые жили на свалке, они, знаете, как поздоровались со мной. Они сказали, слава Иисусу Христу. И я, конечно, вот так вот, как некоторые из вас открыли рот, да, и я открыл рот и сказал, вот, что? Слава Иисусу Христу. Я начал общаться с этими людьми, они говорят, я говорю, где ваши детки? Верующие приезжают, забирают наших детей, лечат, кормят, учат. Верующие? Я даже не знал, что в нашем городе есть такие люди. А откуда у вас Телефоны заряжены, верующие приезжают, забирают наши телефоны, заряжают, аккумуляторы нам привозят. Это были католики, которые уже, оказывается, много лет трудились с этими людьми. Друзья, ну, эту, я эту историю начал, я не буду сегодня свидетельствовать о ней, я просто так чуть-чуть рассказал, она была очень интересная, что сегодня и в Брюсселе, и в Киеве, и в Нью-Йорке, и на мусоросвалке проповедуется Слово Божье. Слава нашему Господу. Знаете, мы провели там не одно служение на свалке, Бог много чудес показывал, Было, были исцеления, покаяния, Эти люди были в нашей церкви. И я понял, что действительно сегодня Господь, Он не смотрит на лицо человека, Он не смотрит на цвет кожи, на разрез глаз. Ему не важно какого-то роста, не важно какого-то финансового положения, Он хочет дать тебе спасение. Слава Богу. И, дорогая молодежь, сегодня Господь призвал вас быть теми людьми, которые понесут Евангелие и будут проповедовать во всех краях этого света. Я был на служении в Крыму, это когда еще можно было свободно заехать в Крым, и там был маленький городок, Щелкино, и там был небольшой молитвенный дом, намного меньше, чем это, там церковь есть, там был пастор тогда Сергей Фукс, там было 30 членов церкви, и также там было молодежное служение. Я был в тех краях, я попал на молодежное служение. Молодежи, конечно, было меньше, но где-то человек 50 было. И вышел на кафедру пастор, из города Джимушкай, и он псидовласый, такой был мужчина уже в годах. И он задал молодежи тогда вопрос. Он сказал, скажите, пожалуйста, молодежь, легко ли служить Богу? Я хотел бы взять маленькую паузу, чтобы каждый из нас, не только молодежь, чтобы мы все задали себе этот вопрос, легко ли служить Богу? И он говорит, конечно, с одной стороны, Богу служить и радостно, и весело, и приятно, и заповеди его не тяжкие. Но с другой стороны, если служить Богу жертвенно, ответственно, приносить плоды, жить Христом, то непросто. Слава Богу. Друзья, я бы хотел, чтобы сегодня наша молодежь положила это в сердце. Богу служить сладостно. Но если ты положил в свое сердце служить Ему не на 30%, не на 60%, не только служить Ему во время воскресного служения или на молодежных конференциях, или в канун Рождества, знаете, говорить Симари Крисмас, или говорит Христос воскрес, воистину воскрес. Но если ты, как молодой человек, положил в свое сердце Богу служить, жертвенно и по-настоящему, будет нелегко, но будет обильное Божье благословение в твоей жизни. Слава Господу! Я прочитаю из книги «Деяния святых апостолов», это будет первая глава, и я прочитаю вам с восьмого стиха. Кто читает Библию, прекрасно знает, что описываются те события, когда Христос он был рожден в Ефрееме, о Деве Марии. 30 лет он был в послушании своих родителей, 30 лет он пришел к реке Иордан, и от Иоанна Крестителя он получил святое водное крещение. Дух Святой в виде голубя сошел на него, и он три года проповедовал Евангелие, 24 на 7, трудился для Небесного Отца. 33 года он пошел очень непростым путем, отдал свою жизнь за нас с вами, пролил свою святую кровь, принял тернец, был положен в новом гробе, но смерть и ад не могли его удержать. На третий день он воскрес. Слава Богу! Пребывая 40 дней на земле и собрав своих учеников, апостолов, тогда их было 11, 12 я отошел, получил жребие тяжелого служения и сказал такие слова, он должен был возноситься, и он сказал своим ученикам, своим апостолам такие слова. Но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме и во всей Иудее, и Самарии, и даже до края земли. Слава Богу. Дорогие братья и сестры, мы знаем, что через 10 дней на Земле родилась Церковь Господа Иисуса Христа. Слава Богу. Когда рождается человек, у него есть свидетельство о рождении. И, и я на той, этой мусоросвалке, там где я работал, полтора года я был практически там каждый день, я встречал людей, которые говорили, Рома, меня в этом мире нету. Меня, когда мама родила в роддоме и принесла сюда на мусоросвалку, а большинство этих людей, они выросли всю жизнь там, у меня нет ни одного документа, что я родился, у меня нет паспорта, у меня нет никаких документов. Если я исчезну, меня никто не будет искать, я... меня нету. Знаете, но свидетельством рождения Иисуса Христа сегодня на земле есть церковь, слава Богу. Сегодня мы, наше сердце радуется, дорогая молодежь. Я так посмотрел, когда был обеденный перерыв, там поют, там общаются, там прославляется имя Божие. Это очень приятно. Сегодня в Брюсселе, в этой земле, конкретно это поместная церковь, есть свидетельство рождения Иисуса Христа. О том, что Он живой и действенный, и скоро грядет. Слава Богу. И вот сегодня много уже братья говорили о том, друзья, что сегодня призвал нас Господь служить Ему жертвенно, с любовью к Нему. И для этого обязательно нужна сила, не человеческая, а сила Божья. Слава и Господу. Изучая историю наших братьев, которые шли при, перед нами и сегодня с нами они находятся, я слушал свидетельства, много свидетельств слушал о том, как наши братья служили Господу. Без силы Духа Святого это невозможно было пройти. Я говорил с одним старцем, который хорошо знал Ивана Антоновича Левчука, работал с ним специально в, в Киеве, в роддоме, чтобы Иван Антонович Левчук мог служить в служении, подменял его. И Он говорил, когда нас арестовывали, нас допрашивали, пытались составить наш портрет, как бы психологический, то это было сложно. Потому что кроткий и смиренный брат, когда исполнялся силу Духа Святого, становился смелым, значит, становился решительным во имя Господа Иисуса Христа, проповедовал, не боялся, говорил, я готов страдать за Иисуса, и даже до смерти. Слава нашему Иисусу Христу! Друзья, пускай нас не страшат те откровения, что путь христианский, он сужается. Об этом говорит Библия от начала. Мы сегодня должны, как в той песне поется, что я плачу от того, что я чувствую, что Дух Святой отходит от меня. Сегодня Господь говорит к нам, чтобы мы с вами так жили, чтобы Божья благодать, она была каждый день с нами. Чтобы мы были исполнены Духом Святым. И это говорится не только о том, чтобы мы возвышали голос в молитве, или молились на ангельских языках, это очень хорошо, это правильно, это нужно, дай аминь. Но чтобы исполнение Духом Святым выражалось в том, чтобы мы каждый день, 24 часа на 7 дней в неделю, жили по заповедям Божьим. Слава нашему Господу! Друзья, сегодня Господь говорил к нам о том, чтобы мы были сильны в Боге. Я размышлял над темой конференции. И хотел бы оставить также несколько таких практических мыслей. Возможно, это просто будет итог того, о чем говорили братья передо мной, еще будут говорить. И очень короткую такую мысль, которую в сердце Бог мне положил, она звучала так. Почему ты проигрываешь битвы и как научиться побеждать? Я думаю, мы все можем согласиться с тем, что наша христианская жизнь – это ежедневная борьба. У каждого она разная. У подростков есть борьба или нет? Есть. У меня дома есть подростки. Я смотрю, говорят, папа, у меня проблемы. Я думаю, какие у тебя проблемы? Ну какие у тебя могут быть проблемы? Да, у меня папа проблемы. И у него проблемы, да. И он борется, он в борьбе молится. Мы дома молимся за сына или за дочь. Молодежь, у вас есть проблемы? Есть проблемы, правда или нет? Да. И, и я, так знаете, по своему служению часто общаюсь с молодежью в лагерях, на конференциях. Я люблю очень молодежь. Знаете почему? Потому что молодежь никогда не состаривается. Это руководители молодежи становятся старше. Это братья ответственные за молодежь становятся старше, меняются. А молодежь, она всегда молодая. Одна уходит, другая приходит, обновляется. И молодежь говорит, брат Роман, у нас есть много проблем. Я понимаю, что у вас есть много трудностей и проблем. Еще лучше, намного лучше это понимает Христос. Слава нашему Богу. И Он пришел сегодня утешить ваши сердца. Жизнь борьба, у многодетных матерей свои проблемы, у служителей тоже много задач, испытаний и борьбы. Но у всех нас есть Господь, слава нашему Богу. И если быть очень искренними и честными с нашим Господом, не все, не, знаете, не все сражения мы выигрывали. Если, быть, если взять мою христианскую, жизнь, не все, к сожалению. Но Господь говорит, что сегодня ты можешь приготовить свое сердце так, чтобы завтра быть успешным в этой борьбе. И сегодня посыл был такой о сегодняшнем мне и о завтрашнем мне. Вчерашний день мы уже не можем поменять, правда или нет. Но сегодня, и если Бог даст нам жизнь и завтра и еще продлительнее жизнь нашей, сегодня Господь говорит, приготовляй свое сердце. Почему мы можем проигрывать сражения? Три такие мысли, которые хотел бы я вам оставить. Первое, дорогая молодежь, мы можем недооценивать нашего врага и противника. Недооценивать. Наш Господь есть царь царей. Господь господствующий, слава нашему Богу, вездесущий, всемогущий, это дай аминь. Друзья, дорогая молодежь, не, не будьте в положении, когда вы недооцените вашего противника. Как много проблем есть в жизни христианина, когда он, говорит, когда он начинает свой поступок с таких слов. А что может случиться? Вы знаете, все такие неудачные истории, ДТП, аварии или какие-то другие проблемы, они часто начинаются, когда люди рассказывают эту историю, они говорят эти слова. Я и не думал, что это может произойти. Я часто слушал свидетельства старших братьев, которые рассказывали о молодежи. И они очень много говорили, есть такая вот сестра, и случилась такая вот с ней неприятная история. И когда я ей говорил, не делай этого, она мне сказала, а что может случиться? Друзья, слово Божие говорит, бодрствуйте и трезвитесь, ибо враг ваш дьявол ходит, как рыкающий лев, ища кого погубить. Пусть Бог благословит, чтобы наша молодежь, молодежь сегодняшнего дня, и вы сегодня к ней относитесь, чтобы бодрствовали и трезвились. Я не говорю, что мы должны быть запуганы, но мы должны, быть, мы должны бодрствовать, и мы не должны недооценивать. Вторая мысль, которую я бы хотел сказать, почему мы можем проигрывать битву, это не готовиться к сражению если ты не готов к сражению, если ты не готов к битве. Сегодня Бог дает возможность вам приготовиться, молодежь. Вы знаете, я много по своей работе соприкасаюсь с людьми, принимаю их на работу, в церкви также общаюсь с многими людьми. И я за свои 42 года сделал такой вывод, что жизнь человека она делится на определенные этапы. С 20 до 30 лет это такой этап в жизни человека самый энергичный. Я называю этот этап разбег, когда человек разбегается, такой спринт активный, всего хочется, все надо успеть. В 20 лет, когда спросишь молодых людей, что в 20 лет ты хочешь, ну, у них список огромный. Я и хороший телефон хочу, я и жениться хочу, или замуж выйти хочу, работу хочу, дом хочу, и то надо, и я это хочу успеть. И все, желательно сразу. Из 20 до 30 лет такой очень энергичный период. Я его проходил. Ты набираешь, набираешь высоту, стараешься. Если ты не ленивый и не лукавый раб. Церкви стараешься реализовать, поездки. С 30 до 40 лет человек уже не разгоняется, а переходит на уверенный бег. Уже обычно в 30 лет история жизни начинает так. У меня есть жена, у меня есть там двое-трое детей, я уже закончил учебу, я уже где-то работаю, в церкви служу, стараюсь и уже такой, знаете, что-то, дом может кто-то строить, жилье, хороший бег. 40 до 50 человек приходит на уверенный шаг. Уже бежать не хочется, уже хочется уверенно идти. В 40 лет уже может история жизни начинаться. Я уже детей выдаю замуж, я уже в этом году первую дочь отдал замуж свою. Я уже понимаю, предвкушаю, что скоро могу быть дедушкой. И в 40 лет уже обычно человек состоялся. С 50 до 60 уже хочется немножко присесть. А с 60 до 70 тебе уже нужен помощник, хороший помощник. Друзья, сегодня у вас самый энергичный такой период. Может, кому-то еще нету 20. Но сегодня это время набирать высоту в Господе. Не гнаться в гонке этого мира, но набирать высоту в Господе. Готовься к битве. Готовься к битве. Если ты будешь приготовлен к сражению и будешь каждый день начинать к тому, чтобы приготовить свое сердце, Слово Божие говорит в послании к Ефесянам, 6 главы 11 стихом, апостол говорит, облекитесь во все оружие Божье. Вы читали это место Слово Божье? чтобы вам противостать в день злой. Если ты будешь приготовлять свое сердце, какое бы ни пришло испытание в твою жизнь, а их было и есть очень много, ты будешь побеждать с Господом. Слава нашему Богу. Примеров в Библии очень много. В Ветхом Завете, в Новом Завете. Когда мужи Божьи и жены, они приготовляли свое сердце, они готовились к тому, что может быть испытание, они проходили его с Богом. Я думаю, вы читали и о Давиде, и о Иосифе, знаете, и о Данииле, и о Сидрахе, и Месахе, Авдинаго. Много примеров, когда были сложные обстоятельства, но там была победа. И третье. Ты можешь прыгать, если ты не запасаешься силой. Дорогие братья и сестры, дорогая молодежь, я так анализирую вот эти времена последние, которые сейчас, мы говорим, много проблем, много трудностей. Но при этих многих трудностях и проблем, сколько сегодня Господь дает возможности тебе и мне укрепить свое сердце. Слава Богу! Вы знаете, мы приехали сюда к вам в четверг, и практически каждый день служения бывает даже по два. Слава Богу! И завтра будет служение, послезавтра. И если вы расположите свое сердце, чтобы силу почерпать у Бога, чтобы поправить свое хождение, сегодня Господь дает обильную возможность. Слово Божье, оно доступно служение, они доступны. Наставление старших братьев, посоветоваться, спросить совета, поисповедоваться. Сегодня такая возможность, она просто обильная, слава Богу. И в Украине, я думаю, и в Германии, и в Бельгии, и во многих, во многих странах. Думаю, что не везде, но во многих и во многих странах. Слава Богу. Итак, для того, чтобы не проиграть, не недооценивать врага нельзя, не, не готовиться к битве, это опасно. И не запасаться силой. Это может сыграть очень нехорошо в твоей жизни. Что же делать, чтобы научиться побеждать? Я просто тезисно хочу, чтобы сэкономить время сказать. Эти истины очень простые. Они написаны в первую очередь в Библии. Как научиться побеждать? Не заходи на территорию врага. Не заходи на территорию врага. Может быть, вы запомнили, как брат Игорь, который проповедовал, он сказал об этом гвоздике. Кто-то заметил такой, знаете, пример очень-очень яркий, простой. Если ты позволишь дьяволу в своей жизни забить вот этот гвоздик, он повесит на этот гвоздик то, что будет очень неприятно пахнуть в твоей жизнью. Это зловонный запах, этот грех. Друзья, сколько мы исповедуем молодежи, и часто бывает мысль: ну я, может, со временем этот грех как-то просто куда-то уйдет? Может, я сделаю доброе дело и как бы оно сбалансирует те грехи, которые я делаю? Выход только один. Слово Божье говорит: не заходи на территорию врага, не заходи. Как вы могли прощать? 15 лет был в вузах за имя Господне. Спросили брат Ваня. Как вы могли прощать тех людей, которые так много зла для вас сделали? 18 лет в вузах, 42 года женился, потому что избрал сестру себе в жены, а дали 10 лет тюрьмы. И поздно женился. Не было деток. И он говорит: знаете, вообще я приготовлял свое сердце так, чтобы не обижаться. Если ты научишься, если ты свое сердце настолько укрепишь, чтобы не обижаться, то тебе не надо будет прощать. Потому что ты будешь смиренно просто идти по этой жизни. Не заходи на территорию врага. Друзья, сколько мы сегодня слышим историй? Пообщался, обменялись фотографиями, что-то посмотрел, где-то побыл, что-то попробовал. Такие, может, мелкие-мелкие штришки, греховные, но сколько проблем они приносят в жизнь человека. Второе. Храни свою жизнь в святости и чести. Слово Божие говорит, имейте мир со всеми и с кем возможно с вашей стороны. И святость, без которой никто не увидит Господа. А святой должен освящаться. Еще, слава нашему Богу. Многие скажут мне в тот день, Господи, не твоим именем мы пророчествовали, не твоим ли именем бесов изгоняли, а я объявлю им: отойдите от меня, делающие беззаконие. Я никогда не знал вас, друзья. Да поможет Господь хранить свою жизнь в святости и чести. И третье, черпай силу у Господа, черпай силу у Господа. Для того, чтобы растение полноценно развивалось, ему нужно три элемента питания: азот, фосфор и калий. Может, кто-то слышал? Для того, чтобы человек полноценно развивался, ему нужны углеводы, белки, жирки, да, жиры. Для того, чтобы христианин полноценно развивался, друзья, ему нужно Слово Божье, молитва и служить дарами, которые ему дал Господь, талантами, которые ему дал Господь. И если ты будешь делать только одно, а остальное не исполнять, ты не сможешь полноценно развиваться. Будешь только читать Библию, но не будешь молиться, этого недостаточно. Будешь много молиться, но не будешь читать Писание. Ты не будешь возрастать, будешь читать Писание, и будешь много молиться, но просто закроешься в своем доме и не будешь трудиться вместе с Церковью, с телом Христовым, ты не сможешь полноценно развиваться. Но если ты будешь это делать, то Господь укрепит и благословит тебя. Итак, друзья, пусть Бог благословит. Чтобы иметь победы, не заходи на территорию врага, храни свою жизнь в святости и чести черпай силу у Господа через Слово, через молитву. И Христос сказал такие слова ученикам. Я имею пищу, о которой вы не знаете. Пища моя есть творить волю Небесного Отца. Я читаю один стишок просто для нашего напоминания. Он был прочитан. Но апостол Иоанн говорит такие слова. Я писал вам, юноши, потому что вы сильны. Слава Господу! И Слово Божье пребывает в вас, и вы Победили Лукаво. Пусть благословит вас Господь. Аминь.